Воевание Италии Абиссинии было завершено в мае 1936 года, когда Муссолини провозгласил короля Италии Виктора Эммануила императором, переименованную в Эфиопию Абиссинии. Менее чем через два месяца после этого, 30 июня, Совет Лиги Наций собрался, чтобы рассмотреть этот свершившийся факт. Одинокое личное обращение Хайля Селасиева Сегла... звучало по существу как похоронный звон в системе коллективной безопасности. Это не просто вопрос урегулирования в связи с итальянской агрессией. Это вопрос о коллективной безопасности и самосуществовании Лиги. Вопрос доверия государств международным договорам. Это вопрос о цене обещаний малым государствам о том, что целостность и независимость будут уважаться и соблюдаться. Речь идет о выборе между принципами равноправия государства и навязанным малым государством у васальных отношений. 15 июля Лига сняла все наложенные на Италию санкции. Два года спустя на волне Мюнхена Великобритания и Франция поставят возражение морального характера в зависимости от их страха перед Германией. Признав захват Абиссинии, Система коллективной безопасности переговорила Хайле Селасия к потере всей территории своей страны, а не ее половины. А если бы ее воплотился в жизнь, составленный на основе принципа реальной политики план Хора Лаваля в плане военной мощи Италия даже удаленно не напоминала Великобританию, Франции или Германии, но пустое место, возникшее вследствие неучастия Советского Союза в Лиге нации сделала Италию полезным придатком в деле сохранения независимости Австрии и в ограниченной степени поддержания демилитаризации украинской области. Блять, как это слово, блять, это если бы только знала. Ну, это все знают те, кто живут в Украине, вот это демилитаризация, блять, Шо... с шестых часов оно, блять, пошло. Пока Великобритания и Франция оказывались силь... Нішими государствами Європи Муссоліні піддержував ірусальське урегулювання, особливо тому, що він іспитував недовір'я до Германії. Поначалу перезирав лічність Гітлера. Ніколи б не подумав. Хоча вони пізніше будуть як, як союзники, як два брати, блять, акарабати. Его обида, связанная с, эфи... с Эфиопией в сочетании с анализом фактического соотношения сил, убедили Муссолини в том, что продолжение пребывания в составе фронта может кончиться тем, что на Италию обрушится вся сила германской агрессивности. Эфиопия таким образом обозначила начал... начало неизбежного сближения Италии с Германией, мотивированного в равной степени с жадностью и страхом. Однако, Именно в Германии поражение Эфиопии оставило самое глубокое впечатление. Британский посол в Берлине докладывал, победа Италии открыла новую главу в стране, где обожеств... обожествляют силу. Престиж Англии неизбежно должен был упасть. Когда Италия вышла из фронта Стразы, единственным препятствием Германии на пути в Австрию и Центральную Европу оставалась открытая дверь демилитаризованной зоне Рейнской области, и Гитлер, не теряя времени, ее захлопнул.